Луни милый, а у ей было чадова вила, а поехал вавилушка на Ниву, он ведь Нивушку свою орать, еще белую пшеницу засевать, и родную матушку свою хочу кормить. А по той вдовы да кони нилы, пришли люди к ней, да веселые, веселые люди с комарухи. Уж ты здравствуешь, честно вдова не нила, а у тебя где нынче дова вила, а поехал вавилушка на Ниву, он ведь Нивушку свою орать, еще белую пшеницу засевать, родную матушку хочу кормить. А мы пойдем к вавилушку на Ниву. Вот пришли скоморохи к вавилушку на Ниву. Уж ты здравствуешь, чадо вавила. Тебе дай Бог Нивушку орать, еще белую пшеницу засевать, и родную матушку тебе кормить. А вам спасибо, люди веселые, веселые люди скоморохи. А куда пошли, да по дороге. А мы идем в воинишное царство переигрывать царя собаку. А еще сын его до берегу, да еще зять его до пересвета, а еще дочь его до перекрасу, а не идешь ли с нами скоморошить? Говорила тут чадо вавила, я ведь песен петь да не умею, во гудок играть да не борозден. Говорит Кузьма да содим Яном, а заиграй вавило во гудочек, а возвонча то его переладится, Кузьма с Демьяном припособят. А заиграл вавила во гудочек, а возвонча то его переладит, а Кузьма с Демьяном припособил. А у того ли у чадо вавила, а ей было в руках да по нугальцу, а ей стало тут да по гудальцу. А были шо его в руках его ведь вожи, а ей стали шелковые струнки. Говорила тут чадо вавила, это ж люди, видно, непростые, непростые люди, те святые, ас похоже семя да скоморошить. Вот пошел, повел он их, да домой же, еще тут весна вдова не нила, еще стала их, да тут кормить, понесла она хлебы те ржаные, а и стали хлебы те пшаные, понесла на куру ту варену, а и кура тут да вдруг взлетела. На печной все села, да запела. Говорила тут чесна вдова не нила, это ж люди, видно, непростые. А непростые люди, те святые, а спускать вавила скоморошить. А вот идут скоморохи по дороге, а навстречу им идет мужик горшками торговать. Уж ты здравствуешь, да ты крестьянин, тебе дай бог горшками торговать. А вам спасибо, люди веселые, веселые люди скоморохи. А куда пошли, да по дороге. А мы идем в воинишное царство переигрывать царя собаку. А еще сын его до берегу, да еще зять его до пересвета, а еще дочь его до перекрасу. А у того ли у царя собаки, а около двора да тын железный, а на каждой то да на тычинке, по человече то сидит головки, а и три ты надо там свободны, тут и вашим то да быть головкам. Уж ты бы, если да ты крестьянин, ты бы лихо лучше нам не сказывал. А заиграй вавила во гудочек, а возвонча то его переладит, а Кузьма с Демьяном припособит. Заиграл вавила во гудочек, а возвонча то его переладит, а Кузьма с Демьяном припособил. А полетели курицы с рябами, полетели пеструхи с косачами, полетели марьюхи с усачами, а и стали они садиться да на углубли. Тут и стал он их до всех добить, и наложил он полный их возочек. Да, повез их всех в городочек, и установился вот торговый во рядочек. Развязал он свой давить возочек, полетели курицы с рябами, полетели пеструхи с косачами, полетели манюхи с усачами. Поглядел во свой да он возочек, а и там одни да черепочки. Говорил же тут, да тот крестьянин, это ж видно люди, непростые, непростые люди, те святые, а ведь я же им да не молился. А вот идут скоморохи по дороге, а навстречу красная девица, на реке холсты да полоскала. Уж ты здравствуй, красная девица, на реке холсты да полоскати. А вам спасибо, люди веселые, веселые люди скоморохи.
А куди пошли, та по дороге, а мы идем по Инишною, царство переигрывается, лесу баху, а еще сыны, вот до берегу, да еще зять, вот до пересвета, а еще дочь, вот до перекрасу, а вам Бог помощь, люди веселые, переигрывать царя собаку, а еще сыны, вот до берегу, да еще зять, вот до пересвета, а еще дочь, вот до перекрасу. А заиграй Вавила, Богу дочь, а позвольте, то его переладится, а Кузьма с Демьяном припособит. А заиграл Вавила, Богу дочь, а позвольте, то его переладится, а Кузьма с Демьяном припособит. А у той украсную девицы, а и были холсты да холщевые, а и стали атласны да шелковые. А говорила тут час, да та девица, это ж люди, видно, непростые, непростые люди, те святые. А ведь я же им да не молилась. А вот идут скоморохи по дороге, вот идут скоморохи по дороге, вот идут скоморохи по дороге, вот идут скоморохи.